при Абдулле ибн Умаре. Абдулла ибн Умар сидел с ним рядом на собрании. Сидел человек, который чихнул. Тот человек сказал: «Альхамдулилля, да пребудет мир и благословение над посланником Аллаха». Абдулла ибн Умар обернулся к нему и сказал: «Посланник Аллаха, да благословит его Аллах и приветствует, учил нас не так. Посланник Аллаха, да благословит его Аллах и приветствует, учил говорить нас не так. Пророк, да благословит его Аллах и приветствует, сказал: если кто-либо из вас чихнет, пусть скажет «Альхамдулилля». И он не говорил, чтобы мы делали в этот момент салават на пророка. Осознали ли вы вместе со мной этот хадис? По-моему, ты его еще не понял до конца. Человек сказал «Альхамдулилля» и да пребудет мир и благословение над посланником Аллаха. Человек не пел, ничего плохого не сделал. Он не сказал ничего запретного. Человек просто сказал «Альхамдулилля, да пребудет мир и благословение над посланником Аллаха». Просто после «Альхамдулилля». Он сказал «Да пребудет мир и благословение над посланником Аллаха». Абдулла ибн Умар, любящий пророка и следующий его сунне, начал порицать его, чтобы никто не решил, что тот, кто следует Аль-Мустафе без увеличений и уменьшений, имеет неблагородное сердце и не любит посланника Аллаха, да благословит его Аллах и приветствует. Может ли кто-либо выдвинуть против Абдуллы ибн Умара это страшное обвинение? Нет, клянусь Аллахом. Абдулла ибн Умар сказал ему: посланник Аллаха, да благословит его Аллах и приветствует, учил нас не так. Пророк, да благословит его Аллах и приветствует, сказал: если кто-либо из вас чихнет, пусть скажет «Альхамдулилля». То есть надо просто сказать «Альхамдулилля». Он не говорил, что нужно сказать «Альхамдулилля» и да пребудет мир и благословение над посланником Аллаха. Да, до такой степени придерживался он сунны. Поэтому Суфьян ас-Саури, да помилует его Всевышний Аллах, великий исламский ученый, аскет, любящий пророка и следующий его сунне, сказал: нововведение более любимо для шайтана, чем грех. Нововведение более любимо для шайтана, чем грех. Потому что за грех можно раскаяться, и он будет прощен, а за нововведение нет. Проникся ли ты этими словами? Нововведение более любимо для шайтана, чем грех. Потому что за грех можно покаяться, и он будет прощен, а нововведения нет. Человек, совершающий нововведение, считает, что он на истине, и воображает, что посредством своего нововведения он приближается к Аллаху. То есть, например, человек сядет до пятничного намаза и будет читать Коран громким голосом. Мы скажем ему: ты совершаешь нововведение. Он ответит: как это? Ведь я же читаю Коран. Вам не нравится Коран? Вы не хотите слушать Коран? О, человек, побойся Аллаха. Ты не стремишься к Корану больше, чем тот, кому Коран был ниспослан. Ты не соблюдаешь сунну больше, чем обладатель сунны. Ты не должен считать, что наша умма сейчас, или сегодняшние люди, стремятся к прослушиванию Корана больше, чем сподвижники. Нет. Следуй сунне и не привноси в нее нововведений. И того, что уже ниспослано, будет тебе достаточно. Если пророк, Аль-Мустафа, что-то не делал, не делай этого и ты. Если Аль-Мустафа чего-то не говорил, то и ты не говори этого. Если Аль-Мустафа что-то не считал, то также и ты не...